В этом разделе давайте рассмотрим строительство камина печи. Перед тем как строить ее, я сделал проект вот такой. Размеры основания камина печи 1270 на 1020 миллиметров, а высота 2100 миллиметров. Был залит фундамент под эту печь. Вот здесь его видно. На фундамент уложили гидроизоляцию из рубероида и выложен периметр первого ряда, который находится под полом. Фундамент залит ниже уровня чистого пола на 14 сантиметров, так что первые два ряда будут невидимые. Их выкладываю с кирпича похуже. В данном случае это улан-удэнский кирпич, а наружная облицовка печи будет из витебского кирпича. Вот здесь поближе видно рубероид и периметр первого ряда. Здесь уже пошел второй ряд, который тоже находится под полом, выложил периметр его. А вот это уже первый ряд, который будет над полом. Видно, что качество кирпича немного получше. Вот этот кирпич по сравнению с этим, с внутренним. Здесь больше пор. Этот видно, что покачественнее кирпич. Здесь уже выложены каналы нижние и установлены прочистные дверки. Вот эти дверки прочистные. Дверка пошире, чем канал, поэтому здесь вот кирпич пришлось подпиливать. Вот так. И сзади канал тоже, там прочистная дверка установлена. Ну а это поддувальная дверка. Это зольник. Здесь мы видим, что каналы уже перекрыли. Прочистные дверки перекрыты кирпичом вот этим. И канал перекрыт навешиванием на пол кирпича. Зольник тоже перекрыли, а вот этот канал оставлен для подачи воздуха на дверку. Воздух, проходящий по этому каналу, отбивает горючие газы от дверки, и стекло на дверке меньше коптится. Здесь выложили еще один ряд. Тут уже видно вот эти вот кирпичи положены. Здесь подвертка идет, то есть по этому каналу горячий воздух опускается вниз. Ну и соответственно по этому тоже. Здесь симметричный каминопечь. Проходит под подверткой и по этим каналам уже поднимается вверх. Задний канал мы перекрыли. Задний канал служит, чтобы уравнивать давление между этим каналом и этим. Чтобы не возникал перегрев одной из сторон. Нижним каналом, вот этим вот нижним каналом соединили их для выравнивания давления. Здесь видно, что периметр выложен из более качественного кирпича, но по цене он получается в 2 раза дороже, чем вот этот внутренний кирпич. Огнеупорный кирпич выложен пока на сухую, потому что здесь используется другой раствор будет. Я пока кладу на глинопесчаный. Все, периметр на глинопесчаный укладываю. Здесь еще поднял на один ряд. Здесь пока не закладываю, потому что здесь станет дверка топочная, а сюда заложатся подвесы, на которые она крепится. Пока здесь кирпич не кладу. Пока поднимаю заднюю стенку и боковые стенки. Здесь не закладываю. Но здесь я показываю толщину шва. Шов идет 5 мм толщиной. Фасочки сняты у кирпича. Со снятыми фасками шов маленько кажется потолще. Мне больше нравится вид со снятыми фасками, когда шов потолще. Вот здесь мы уже установили топочную дверку. Чтобы установить ее прижали вот доской и придавили кирпичом. Ну и при помощи уровня выставили плоскость, чтобы она была вертикальна. Здесь вот видны подвесы. Нижний подвес уже заложен кирпичом, а вот это базальтовый картон, который оборачивается вокруг дверки. Кладется на полочку.
Он служит для того, чтобы дверка имела возможность расширяться при нагревании и не давить на кирпич. Это вид изнутри печи, как бы со стороны топки. Тоже вот видно базальтовый картон. Вот это подвес, за которым и крепится дверка, вкладка. Ну, здесь еще один вид дверки. Здесь дверку уже заложили. Дверку перекрыли кирпичом в замок. Это самое напряженное место обычно у печей над дверкой, чтобы кирпич не выпал. Вот так вот делаем замок. Ну и здесь уже начинаем кладку огнеупорного кирпича на раствор. То есть выложили сначала под, и потом боковые стенки идут на ребро. Здесь я использую термостойкий клей Геркулес. На этом фото видно, что под в этой каминной печи имеет место для установки сюда форм для хлеба или какого-то небольшого противня или чугунка, так как хозяйка попросила, чтобы имелась возможность запекать после прогорания дров в этой каминной печи. Поэтому колосник сделан узким и сдвинут вперед немного. Здесь кирпич подпилен, чтобы ссыпалось. Ну, это то же самое фото, только сверху. Здесь видно вот этот канал, который идет для обдува стеклянной дверки. И тут продолжаем кладку, так же как обычно. Вкладываем угловые кирпичи по уровню. Вот, последующие потом сюда пойдут. Потом заполняется между ними уже вот это расстояние. То есть выкладываю сначала периметр, потом уже внутреннее заполнение. На этом фото хорошо виден зазор, который делается между шамотным кирпичом и керамическим. Потому что шамотный кирпич здесь в топке нагревается намного сильнее и расширяется сильнее, чем красный. Ну а здесь вот видно вот этот вот базальтовый картон, который ставится впереди. То есть здесь у нас просто оставляется зазор, а здесь он заполнен базальтовым картоном. Здесь тоже видно вот этот базальтовый картон. Вот он идет снизу доверху. На этом ряду огнеупорный кирпич уже ложится плашмя. В том месте, где уже дверку перекрыли. Дальше пойдет заужение топки. Получается, как в камине зуб, только зуб на задней стенке делается, а здесь с двух сторон будет заужение. Но это то же самое, вид сверху. А вот здесь как раз и показан, вот здесь кирпич подрезан под углом. Это тоже делается для того, чтобы создать выше вот этого зуба разрежение. Во-первых, здесь зуб заканчивается, а вот это из керамического кирпича пойдет вот как дымосборник. Вот так будет подниматься. Но здесь он уже ступенчато пойдет перекрываться. Вот так вот перекроется. И второе назначение. Вот эти плоскости, они отражают тепло внутрь топки, что будет благоприятно сказываться на приготовлении пищи. Ну там хлеб будет хозяйка печь или еще что-то варить. Это то же самое. Видно зуб сверху. Ну а здесь уже зуб полностью выложен, то есть остается такой небольшой зазор над топкой. Так, а это у меня был другой проект. Здесь чем он отличается? Здесь сзади за шамотным кирпичом вот эти два канала соединяются. Вот здесь внутренняя часть полностью выложена с огнеупорного кирпича. Хайло здесь уже. Здесь оно 6 сантиметров, но оно высокое. Это другой проект. Вот он наш. Здесь кирпич выходит вперед на 4 сантиметра. Здесь будет уже полочка. А здесь видно начинается хайло шириной 12 сантиметров в обе стороны. Здесь и здесь. То есть из топки будет горячий газ выходить, через хайло опускаться вниз по вот этим каналам. Сюда и сюда. А по этим каналам будет подниматься вверх.
Вот следующий ряд, здесь продолжение хайла. А здесь уже видим, что кирпич вот этот уже начинает нависать, образуя дымосборник над зубом. Ну и здесь полочка выходит еще на 4 сантиметра от нижнего кирпича. Еще, а если отсюда мерить, то на 8. Это вид сзади. Вот здесь еще один ряд хайла. Здесь хайло высотой 3 ряда. Следующим рядом здесь уже будет перекрываться. Видно, что дымосборник идет ступенчато. Здесь особой роли не играет, так как камин с закрытой стеклянной дверкой. Здесь можно плавный скос не делать. Ну и здесь вот получается уже каминная полка. То есть кирпич выступает от этой плоскости на 12 сантиметров. Здесь мы видим, хайло уже перекрыли вот этими кирпичами, навес на пол кирпича. И еще с каждой стороны на 6 сантиметров навешивается над дымосборником. Вот здесь видно, полочка выступает на 12 сантиметров. Ну а это фото показывает полку спереди, как она выглядит. Этим рядом мы перекрыли все каналы, то есть нижние вот эти два колпака и дымосборник все перекрыли. Оставили вот задвижку прямого хода. Ну и вот эти каналы перехода с нижних колпаков в верхний. Этот проект был первоначально сделан под задвижку прямого хода вперед, вот в эту нишу. Мне больше нравится, когда все задвижки спереди, с той же стороны, где и топка. Но хозяин эту нишу хотел использовать по какому-то другому назначению и попросил, чтобы задвижка летнего хода была сзади. Я это переделал, но проект остался такой. Вот. И колпаки перекрываются вторым рядом кирпича. Ну а здесь видно вот это под задвижку выпилено в кирпиче. Это ниша. А вот это как раз уже проект, где задвижка идет сзади. Вот она, эта ниша впереди. Вот полка каминная. А задвижка сзади закрывается. Вот этот кирпич тоже выпилили под задвижку. Вот так вот он выглядит. Здесь задвижка. А вот этот выпил сделан, чтобы можно было туда пальцы сунуть и вытаскивать задвижку, открывать ее. На этом фото уже показан верхний колпак. Вот он, задвижка прямого хода. Вот эти каналы подъемные. А здесь вот это полностью колпак будет наполняться дымовыми газами. А вот в этом месте уже будет выход в дымоход. Здесь выкладываются такие вот столбики, на которых потом и будет опираться перекрыша. Ну а здесь вот эту видно нишу. Нишу решили сделать арочной, то есть сверху у нее должен быть закругленный. Дальше увидим. Вот здесь показана установлена подвертка, но здесь она установлена на третьем ряду от дна второго колпака. Вот. Наиболее горячие газы будут подниматься вверх под крышу колпака, а холодные, проходя по низу, будут удаляться в трубу. Вот здесь мы уже видим вторую подвертку. Здесь уже на четвертом ряду кладется. То есть основной газ пойдет вот здесь выходить. А здесь наиболее холодный. На этом фото видно, что начали закруглять верх ниши. А это установлены прочистные дверки
для чистки дна второго колпака. А это подрезан кирпич для самого верха ниши. Здесь уже колпак заканчивается. Этот кирпич навешивается на четверть кирпича в эту сторону, на четверть кирпича в эту. Вот, и следующим рядом он уже будет перекрываться, то есть по верху все это будет закрываться. Вот здесь мы видим, что колпак перекрыт. Устанавливаем основную задвижку. Над задвижкой будет лежать вот такой кирпич, тоже здесь выпилено. Вот такая вот штука. Для того, чтобы можно было туда вставить пальцы для открывания задвижки. Ну а на этом фото видим, что печь уже готова. Вот тот кирпич, который мы смотрели, вырезанный, задвижка открыта. И тут уже видно первый ряд трубы. Все дверки закрыли. Прочесные, поддувальную установили на место. И на топочную дверку тоже уже поставили стекло. Ну а здесь видно самый верхний ряд каминной печи. Кирпичи сдвинуты на 6 сантиметров. Вот эти подрезаны. И эти кирпичи сдвинуты, получается, для того, чтобы не было сквозных швов. То есть последними двумя рядами все очень плотно перекрыто. Даже где-то если высыпется раствор с предпоследнего ряда, то насквозь свеча не будет. Но здесь видно уже готовую каминопечь. Делал я ее осенью, уже в конце октября, а дом еще построен не был, поэтому дымоход мы отложили до весны. Ну а здесь я делаю пробную топку. Видео с пробной топкой я уже выкладывал на блоге. Кому интересно, можете посмотреть.